друзья! Я приветствую вас на выставке изобретений Леонардо да Винчи. Предлагаю окунуться в атмосферу 15 века и совершить удивительное путешествие в прошлое, где жил и творил великий ученый, вместе с видеорубрикой «Разгадай код да Винчи». Храповик – изобретение Леонардо да Винчи, позволяющее значительно облегчить подъем тяжести. Этот механизм обеспечивает свободное линейное или вращательное движение только в одном направлении, автоматически блокируя при этом движение в обратную сторону.